Вітаю, тема нашої програми сьогодні розвиток космічних технологій. Отже, гості студії Віктор Сергіїв, радник голови облдержадміністрації, доктор економічних наук. І Олександр Діхтірьов, генеральний директор, генеральний конструктор КБ Південно. Доктор, Південне – доктор технічних наук, кандидат економічних наук. Вітаю, заслужені мої панове. Пропоную розпочати розмову з думок людей щодо розвитку економічної галузі. Давайте послухаємо, що думають люди. Будь ласка, сутепитування. Каждый она всегда участвовала в развитии космоса. Якби наш завод, якби не один космический аппарат, который поднимается в космос, в не имеется как бы, детали, которые сделаны на Днепропетровском заводе. Ну, это крупнейшие заводы, самые лучшие по когда-то, да, по тем старым временам мы помним. И я думаю, что за космосом будущее. Мы в любом случае должны на этом э, развивать эти отрасли и зарабатывать при этом деньги. Знаю только, что люди какие-то в КБ работают, но очень их мало, и они ходят на работу от случая к случаю. То есть что-то, наверное, есть, вот, но не в таком объеме, как было раньше. Пока Украина в таком состоянии, ничего не работает. Мой вы это соученик по институту еще работает замдиректор. Он сказал, а о будущем и я не знаю. Я просто в проектном институте работала, который относится к, к Южмашу. И он уже почти с ними не связан, потому что все корпуса, получается, уже ни к чему. Вот я проектировала там 54-й корпус, там должен был выпускаться один тип ракеты. Сейчас его мышь уже не ядерная держава, и поэтому он пустой. Они очень плохо работают. У меня есть знакомые, которые говорят, и 50 рублей дают, и 200 рублей дают вот так вот через какой-то за июнь только некоторые получают за июнь за июль так что пока нет но если взяться но ну, увы очень много людей жалуются на зарплаты и на, на работу сейчас американцы заключили договор с нашим ЮМЗ о а совместном строительстве и сотрудничестве. Я считаю, что у нас космическая промышленность развивается очень медленно и тормозит немного. Насколько мне известно, что в Днепропетровске всегда развивалась космическая промышленность, но в последнее время, после распада Советского Союза, они даже не видно и не слышно. Единственное, какие у нас есть ракеты, это которые стоят в парке, то это всего лишь бутафория. Ну, имея такую базу, и не запускать в космос ракет. Нет у нее будущего, нет. Абсолютно. Это этой космической промышленности, мне так кажется, такое впечатление, что это бесперспективно для Украины. Она не может сама себя обеспечить, а тут еще о таких высоких технологий. Будущее космической отрасли Днепропетровска зависит от состояния дел в стране. Вот же, как мы почули, есть люди пессимисты, есть оптимисты, так было завжди. Я хочу ваших комментариев, что все так, как вон они кажут. Будь ласка, кто разпочнёт, может быть, Александр Викторович, так? Вы знаете, я хочу сразу вас поблагодарить за приглашение, потому что уже вот эти интервью они показывают первые, что, ну, во-первых, людей равнодушных нет, так или иначе, все переживают, и так или иначе все понимают и согласны, что космос настоящей стране, державе необходим. Безусловно, я сделал для себя уже еще один вывод, что оказывается, люди недоинформированы о состоянии, о реальном состоянии, потому что прозвучало очень много справедливого, как бы, да, с одной стороны, а с другой стороны, просто даже удивительно, мне, который каждый день этим погружен и занимается, то даже удивительно, насколько мы мало, очевидно, даем информации, и этим нужно нам, наверное, делать выводы определенные. Ну, что сказать? Если сразу комментировать как бы обобщенные те высказывания, которые здесь сделаны, я хочу сказать, что не все так плохо, с одной стороны, но, конечно, проблемы, я вынужден говорить, говорим об отрасли, в отрасли накопились я с этим готов согласиться значит но тем не менее я хочу подчеркнуть что отрасль космическая отрасль тем не менее сохранила все свои возможности для развития да, для mm -hmm. развития и э, разработки абсолютно современного и конкурентного продукта космического. и когда я говорю сохранила это не значит, что мы законсервированы на уровне 92 -го года. А значит, это значит то, что мы способны производить конкурентоспособную современную продукцию. Есть и техника для этого, есть люди для этого. Нет чего вы говорите? Есть и техника для этого, и люди едят для этого, так? Да, есть. Но ну, действительно, проблем накопилось много в отрасли. Значит, но если говорить конкретно о КБ «Южной», то э, КБ «Южная» сегодня ну, я вынужден это сказать, в хорошем состоянии. В хорошем состоянии. И, конечно, там говорили, я знаю предприятия, в которых действительно есть задолженность по зарплате и неважный уровень зарплаты. Я вот 60 лет нам было в этом году, 10 апреля, и мы, я вынужден был сказать, что у нас самая высокая средняя зарплата по всем отраслям промышленности. В Украине, в области, э, самое высокое по регионам в Украине. Вот это факт, это статистика. Но это не характерно для всей отрасли. КБ-Южное сегодня оно э, сумело найти место на рынке э, международном. И благодаря этому мы вот, недавно совсем считали. Сегодня, хотя у нас действительно половина от того состава, который был в начале 90-х годов, было там меньше 10 тысяч, но близко. Сегодня 5 тысяч восемьдесят человек. Вот состоянии на понедельник, потому что я контролирую эту цифру каждую неделю. Значит, за последние три года численность наша увеличилась на 500 человек. Объем продукции с 2011 года увеличился на 47%. Значит, мы выполняем все буквально так сказать, плановые, свои показатели, которые сами себе мы так сказать, устанавливаем, предлагаем, uh -huh. затверждает космическое агентство. Значит, и за нами примерно 20-25 тысяч рабочих мест на Украине. Наши проекты позволяют создавать вот эти рабочие места. Это в основном предприятие нашей отрасли, космического агентства. Ну кроме того, Укрвнпром, Академия наук, Министерство образования. Зрозуміло, база Виктор Владимирович, есть что добавить? Я хотел бы сказать, что космическое машиностроение это, конечно, имиджевое направление экономики для Днепропетровщины. Не зря на современном гербе Днепропетровской области Ракета, Ракета да. и, конечно, металлургический ковш. Вот. Хотя в объемах экономики, в результатах работы, к сожалению, это не такая заметная величина, как нам бы хотелось. Вот итоги есть 9 месяцев. 150 миллиардов гривен сделала товарная продукция Днепропетровщина. На долю всего машиностроения приходится меньше 5 миллиардов. Это 3,2%. Угу. Ну, где-то половина из этой цифры, это по праву принадлежит нашим предприятиям космического машиностроения. К сожалению, такое вот положение, как на КБ, не является ну, типичным для предприятий этой отрасли. Вот. Есть неплохие результаты на Павлоградском химзаводе, которые тоже входят в систему этих предприятий. Вот. Но, к сожалению, не на всех предприятиях мы имеем такую вот картину и по зарплате и по отсутствии задолженности по зарплате, как нам бы хотелось видеть. Вот, поэтому областная власть и обращает на это внимание, подставляет свое плечо в решении государ на государственном уровне тех проблемных вопросов, которые есть и на этих предприятиях. предприятиях да. угу. И руководители предприятий, и Александр Викторович, и руководители других предприятий, частые гости в администрации у первых лиц руководители области, так же, как и первые лица и специалисты администрации, ну, практически каждую неделю постоянно бывают на этих предприятиях. Радует, что вы плечо, -плеч, Мы так? занимаемся Специфику этим процеду. А люди говорят правильно, э, но ну, они говорят в меру своей информированности, конечно. И то, что эта информация не полная у людей, это, наверное, наша общая недоработка. Ну, вы же закрытие предприемства, может быть, не все можно разглашивать. Ну, у нас действительно, конечно, все сравнивать 80-х годов ми вже можна читати майже відкриті підприємства, uh -huh. Ну безусловно, да, все якісь секрети і, маєте. Закрыті. Нагадаю, за традицією, наші журналісти вийшли на центральну площу Дніпропетровська з так би мовити відкритим мікрофоном, до якого міг підійти кожен бажаючий, і поставити питання за означеною темою. Давайте послухаємо питання, відповідь, питання, відповідь. Будь ласка. Я сама працівник ЮМЗ. Сурозарілівав так. Понимаете, ну все там работает, там малая-малая часть работает. Извините, я говорить не могу. Виктор Владимирович, может, до вас ну, Вся эмоция. Да. Веди. Генеральный директор был в вашей студии, да. Сергей Николаевич Войт. Вот он давал свои пояснения ситуации. К сожалению, за прошедшие вот два-три месяца, да, что два месяца, это месяца. произошло. Mm -hmm. Значит, ну, каких-то резких улучшений на предприятии не произошло. Мы вынуждены констатировать, что задолженность по зарплате превысила 42 миллиона гривен. Это 56% всей задолженности Днепропетровской области. То есть одно предприятие и больше половины задолженности. Хотя и новым руководителем а сергей Николаевича является сравнительно новым руководителем, там с начала этого года работает, вот, специалистами, руководителями при поддержке областной власти ну, актуализированы многие вопросы, в том числе и по предоставлению финансовой помощи предприятию в сумме для повышения, улучшения оборотных средств на 400 миллионов гривен. Вопрос в рабочем состоянии, и он бы, безусловно, бы уже был да, решен, ну с, ну, с учетом той ситуации, которая в экономике страны, мы все понимаем, его решить достаточно сложно. Но то, что вот мы сейчас имеем как бы результат, это следствие того, что на протяжении, можно сказать, 23 лет независимости Украины э, этому направлению не уделялось э, такое внимание, какое это направление заслуживает. И по существу получалось таким образом, что и Южмаш, и КБ больше отдавали государству в виде налогов, чем получали Вик государственных обратно. заказов У -у -у. от государства. В результате что мы имеем, вернее что мы не имеем, мы не имеем высокоточного Оружие, о котором вот сейчас говорят, если бы оно у нас было, наверное, ситуация и количество жертв было бы совершенно другое. Может быть, не было этой ситуации. А высокоточное оружие предлагалось и конструкторским бюро, и другими нашими предприятиями 10 лет назад. Но, к сожалению, за 10 лет оно не сдвинулось дальше технического проекта. То же самое по спутникам. Да висел бы сейчас наш Днепр какой-нибудь не один, как у нас есть, а Днепр какой-нибудь одиннадцатый или двадцатый над этой АТО и передавал бы самую точную Точная, информацию да, да, да. о ситуации на Земле. И опять же это жертва, это опять же совершенно была бы другая ситуация. Поэтому Чи предбачаюце я... державные замовлення тепер? Есть про це мова взагалі? Вот про... действительно сейчас уникальная ситуация в том, что все наконец-то поняли, что это то, чем нужно вместе заниматься. И главное, что есть люди, есть мозги, и есть оборудование, и есть все для того, чтобы это в кратчайшие сроки сделать. Зрозуміло. Я думаю, так и будет. Зрозуміло, дай Боже. Давайте наступное запитання послухаемо. Правда ли, что разрываются договоры Южмаша и КБ как бы, Южного с Россией? Это до вас, мабуть, Александр Викторович. Ну, это правда, потому что в силу сложившейся сегодня ситуации вышли определенный ряд законодательных актов, и э, в соответствии с ними мы им прекратили Некоторые работы, некоторые работы прекратили с России, а в то же время все коммерческие гражданские темы, они так сказать, продолжают существовать. Но надо сказать, что уже, может быть, не сегодня, не вчера даже сложилось так сказать, такое уменьшение, постепенное уменьшение объема взаимодействия и объема перспективных проектов, которые мы смотрели. Но, тем не менее, конечно, они были, и если о них говорить, то они тоже, так сказать, как бы приостановились обсуждение этих тем. Ну, сказать, что как-то... Но ведь все КБ в основном не постраждало. У вас разные договоренности с Ну, вы знаете, КБ, да. КБ, да, но у нас многие проекты, которые вот мы говорили о Режмаше, Многие проекты совместные, и производство на было очень сильно завязано, конечно, на проекты, которые мы реализовывали вместе с российскими партнерами. И не только с российскими, у нас проекты если вы знаете, «Морской старт», это вообще Нижний Америка, район. Норвегия, uh -huh. Америка, Россия, Украина. Но дело в том, что эти проблемы были раньше. И нельзя связывать однозначно. Так сказать, вот прекращение сегодня активной работы в рамках Силонча только вот в сегодняшней ситуации. Это, это как бы степень отражающая, степень уменьшения, это отражает степень неблагополучия работы наших российских, в данном случае, партнеров на рынке международном. И поэтому там контракты действительно, они не прерваны но приостановлена работа активная работа до того ушло и еще совсем не за да, 6 да, месяцев до да. всего что да. осталось вот, я не скажу что те работы которые приостановлены в соответствии с, с законодательными новыми актами так сказать они не делают погоду не делают погоду и АКБ вообще в состоянии так сказать, таком что это незначительно очень влияет. Влияет, но незначительно. Разумеется. Да. Наступное запытание, будь ласка. Считаю, что мы должны участвовать во всех конференциях и продвижениях космической промышленности, ядерного оружия и так далее, чтобы в следующий раз, когда у нас будут какие-нибудь проблемы в плане нашей государственной целостности, чтобы мы могли постоять за себя хотя бы тем, что у нас есть. Ну, есть наличие э, какого-либо оружия, которое можно просто показать, а не, ну там, э, не не приводить, не приводить в действие, но хотя бы припугнуть этим. Ядерную промышленность мы должны развивать, особенно в нынешней ситуации в стране, думаю, что да. Надо осваивать ядерное вооружение. Я выступаю за ядерное оружие, потому что разоружение нам ничего не принесло. Як ви дві поважні людини ви взагалі до цього ставитеся? Будь ласка. Ми, по-моєму, в Україні зробили все для того, щоб у нас ядерного не було. Вот. Но, якщо будуть поставлені задачі, то я думаю, це вирішуємі питання, і в основному, я думаю, силами Дніпропетровської області, тому що у нас на Дніпропетровщині починається ядерний э, цикл, цикл, я имею в угу. виду добыча урана е э, в Жовтих Водах. У нас есть космическое машиностроение, которое может доставить в любую точку космоса или на планете нужный груз. Это может быть мирный, дай бог, чтобы он был мирный, а, но это может быть и военный груз. Вот. Другое дело, что мы должны будем на это потратить, ну, по моим оценкам, не один десяток миллиардов долларов. По плечу это Украине или нет? Вот в чем вопрос. У нас же было обогащение урана на приднепровском химзаводе. Мы там тяжелую воду делали, мы там обогащали уран. Ну вот от, оттуда у нас сейчас осталось около десятка радиоактивных хвостохранилищ, которые ну, есть головная боль для днепропетровской власти, для днепродзержинска, вот. вот это все, что там осталось. Там есть корпуса зданий, мимо которых нельзя проходить, а лучше пробегать, а лучше вообще не заявляться. Такой уровень радиации остался. Вот. То есть восстановить там производство, которое было реально, и мы там создавали атомные бомбы, можно сказать. Вот, то его сейчас нет. Начинать нужно полностью uh -huh. с нуля. Но есть люди, есть знания, есть понимание решения этих Где вопросов. Да опыт есть. Вот. Ну и я думаю, это вопросы решаемые. Другое uh -huh. дело, нужно Украине это или не нужно. Это должна определить, конечно, страна в целом. Если будет дана команда, я думаю, что Днепропетровщина многое в этом направлении может сделать. Разумело. Пан Александр, ваша думка. Я хочу согласиться во-первых во что сказано Виктором Владимировичем. Но здесь действительно вопрос в том, целесообразно ли это сегодня. Потому что да, те теоретические возможности есть, люди есть, опыт есть, материальная основа для этого, даже, так сказать, природная от нашего недра, они этому способствуют. Но мы говорили вот сапсане сапсан оперативно-тактический комплекс, который мы должны были разработать по государственной программе мы не разработали не разработали потому что финансирования не было. Если бы, а мы его должны были опытную эксплуатацию в 2014 году вести. если он был вы абсолютно правильно сказали была бы эта ситуация. Я не знаю, я не уверен, что она была бы. И всегда есть, знаете, на любое дело есть адекватный ответ, но более экономичный, более разумный. Я думаю, что, конечно, здесь будет задача, будет решение, но, конечно, Украине сегодня очень тяжело в этих условиях поднять экономическое. Но здесь нужна, кроме экономики, нужна, в первую очередь, политическая воля, ну и, конечно, экономическая основа. Но высокоточное оружие сегодня это просто необходимость и люди сегодня заблуждаются что кто-то чего-то нам даст там или это знаете люди любят силы вот показал пример последних событий силы уважают силы считаются мы всегда делали оружие которое мы не рассчитывали что оно будет применяться но было но оно было гарантом того как говорится, запас прочности был. Да, абсолютно точно, да. Так что сейчас нужно строить так державу, чтобы у нас был этот запас прочности, и он был основан на современной, на национальной промышленности, науке. Так, поэтому. мой мужчина, у запытание, запитание, вы час практически вычерпаны, давайте послушаем и отповем быстро. Вы, ласка, наступное запитание. Учитывая, что наше государство в будущем будет развиваться, эта космическая программа будет необходима. Это как показатель, во-первых, показатель статусности государства, развитая промышленность, космическая. Во-вторых, это способ э, привлечения инвестиций. Вот же питание, інвестицій инвестиций для того, чтобы мы могли что-то сделать. То, что вы сказали, потребны грошни. Это вообще э, может быть, чини. Вот говорил. Насколько да уходные том, что 20 лет, так сказать, государство, к сожалению, не смогло выделять достаточно средств для развития отрасли. Но мы же живем, я говорил о том, что мы не только живем, мы сохранили уровень возможностей, а это значит, мы за это развелись. Развелись мы только за счет привлечения средств привлечения заказов да, поступления угу. от международных контрактов. И это стопроцентный факт, так сказать. Хотя, конечно, были годы, когда немножко были сравнимы поступления из-за пока особенно мы, и вот здесь государство, все-таки первые годы, значит, 90-е годы, была поддержка, и, слава Богу, сохранилось это да, кадровое обеспечение, которое позволило за короткий срок выйти на рынок международный. А там дальше мы жили и развивались только. Ну, развивались. Вот, э, вы знаете, э, молодой человек, современный, интеллигентный, я вижу, что в нем есть понимание. То есть, с ним, может быть, в чем то можно дискутировать, но в нем есть понимание истинного состояния и необходимости. Mm -hmm. И это очень радует. Если есть такие люди... Задаючи такі питання і підказуючи правильні атвір, будемо жити і буде, буде для кого розвиватися. Буде, я да, вам да, дуже да, дякую, да. що знайшли час. Прийшли. Спасибо. Дякую за розмову. Нагадаю, це була програма інтерв'ю. Актуальне». темою сьогоднішнього спілкування були розвиток космічних технологій. Дякуємо, що дивилися. Побачимось.